Thank you.
теперь я стал. К чему насилие? Не прихоть, а любовь крушит мне душу. Чем кончится, что будет впереди, не знаю сам. Не обходить кругом новая с Марфой. Позвал гостей, хочу забыться с ними. Идет ли только Елисей Памелий, он мне нужнее всех. А вот и гости. Добро пожаловать! Здорово, Гриша! Я пришел к тебе попировать. На старости ветку хлебнуть маленько. Эй, меду поскорей! Вот это дело! Прошу покорно, гости дорогие, добро пожаловать, Иван Сергеевич. Благодарю за честь поверить. Спасибо вам, что вспомнили меня. Теперь будьте вы здоровы. Прошу садиться, только не взыщите. Что Бог послал. Милостой улицы ты разумною беседой, а старая пословица гласит, что старшиному ласковое слово. И пиво не диво, и мед не хвала, а всему голова, что любовь дорога. Ты, молодец, на немцев насмотрелся. Что? Как у них там за морем живут? Поди-ка там диковинок немало. Иное всё, и люди, и земля. Зима у них недолго, а мороза
и стекла цветные все, и комнаты обиты цветным сукном. А сами немцы ходят богато, и жен нарядно водят, и в заперти не держат, как у нас. Во всем у них порядок образцовый, терпение, досужество в работах и рвение неусыпное трудом. Оленье воздадим мы государю, за не он, как отец, об нас печется. И хочет, чтобы мы у иноземцев научились доброму. Аминь. За здравие отца и государя, да здравствует навеки государь. Гроза гнилую сосну изломает, да целый бор дремучий озимит. И как ты нам не дай
Григорий, где же крестница моя? И как ты, брат, свою голубку держишь на заперти? Небось не улетит. Не знаю, что она не идет. Скажите, и гнать ее не, чтоб кликнули Любашу. Давно бы так. А кто это, Любаша? Любовница грязного чуда-девка, поет, как птичка, брови колесом, глаза, как искры, и коса до пяток. Мы из Каширы увезли ее. Я крестницей зову ее за тем, что за нее порядка шестопером я окрестил каширских горожан. Здорово, крестница! Здорово, крестный! Глазенки словно заспаны. А что ты? Я не спала, а голова болела немножко. Здор! Вот ты нам спой-ка песню, так боль всю как рукою снимет. Какую же? Да, знаешь, попротяжней, чтоб за сердце хватало. Ну, бояре, прошу прислушать, крестница поет. Ты крестницу сам к песне приневолил, как за нее уж сам и отвечай.
замирает. Эх, время-то поздненько, а не то я без другой бы песни не вышел. Ой, государь, изволил пробудиться. Смотри, как раз заутренне ударю, и вас застану здесь врасплох. Радостями со двора, хозяин! Живей вино, по чарке на прощание! Жаловать бояре! Ступайте все, Амелий, и останься, есть дело до тебя. К немчину дело, что-то тут неспроста, я останусь. Амелий, мне важное есть дело до тебя. Не ведаешь ли ты такого средства, чтоб девушку себе приворожить? Такое средство есть? Ты шутишь? Нет. Есть у меня приятель, зазнобила ему сердечко красная девица. Нельзя никак помочь бедняге. Можно, я дам ему легкого зелья, как выпить даст, то девка и полюбит. Как это зелье стало быть напиток? Нет, порошок насыпать ей вино, усыплется. Папа не полюбит. Ух, не верится, мне не верится, что могла она полюбить меня, чтобы робкая
тебе зайду, и если ты приятелю поможешь, озолочу тебя. Прощай. Полюбит. Постой, постой, я провожу тебя. Зачем ты? Я спросить тебя хотела, пойдешь ли ты к заутренне? Пойду. Скажи, за что ты на меня сердит? Чем глупая тебя я прогневила, что ты словечко вымолвить не хочешь? Отстань! Ах, надоела я тебе, давно пора. Чего ты хочешь, девка? Тобою потешить довольно. Ты надоела, есть другая лучше, приветливей. Ложись спать, Любаша. Знать не любишь больше ты свою любовь. А что речи эти слышать? Коль не знаешь, ныне спит она. И глядеть на мой слезы, сам не знаешь, что на это ей сказать, или видел я, что не встречал. Уж разлюбил ты, Он красой своею не проколол, цветок. сердце покорило. Ведь любовь-то та же тетива
Пока прощайте. Сидите здесь, а я пойду.
калитки кто-то уж стоит. Я говорил тебе, Иван Сергеевич, что станет дожидаться. Здравствуй, Марфа Васильевна. Иван Сергеевич, жених свою невесту забывает, вчера без тени глаз не показал. Погоди, моя милая, Друг мой, Варюшка, ненаглядный свет. А когда вскорей те настанет дни, золотым кольцом обручишься с ним. Ночь на вешний счастья радости, дорогого гостя в избу войти. Какая есть вишневка, а стол накрыт. Накрыт. Покорно просим.
глаза какие, какой неразумный, зато ее пощажу. Любаша, Выходи ко мне скорее. войдет ко мне. Здесь холодно и сыро. Нет, не пойду к тебе ни за что. Зачем пришла я род служить для девушки пригожей на все готов? Я слышала, что ты досужий знахарь, что веришь мои лекарства. Скажи мне, можешь ли составить какое сердце своими, чтоб не совсем скупило человека, а искала бы только красоту. И то не вдруг, а немного. Как не понять, Какое зелье, чтоб глаза, такое зелье есть, чтоб избежал с лица румянца, его, пожалуй, дам. чтоб волосок по волоску Но покрыл. порошок мой дорог, его давать опасно. Как узнают, меня касает. Но пытки не скажу, откуда вам взяла. Да, очень нужно. Гляди сюда, вот перстень изумрудный. Есть у меня и ожерелье, жемчуг так радугой и отливает. Хочешь, возьми себе. Иль мало, Не продажный мой порошок. советы, что ли? Да, А что же ты за это хочешь? что же с тебя немного, один лишь поцелуй. Что? Нет, ты обрехнулся. Прощай, коли не хочешь, я найду другого позговорче.
Ты здесь? Принес ли зелье? Да, готово. Дай сюда. Ну, если ты обманешь, Нет, я тебя обманывать не стану, а ты меня. тащи меня в свою конуру, немец. Осталось молодцов, что Господа гневит.
солился сам 12, ребят вот поженил, так стало меньше. Когда же, дочь-то, ты пристроишь невесту, пора бы нам на званый тесть веселым пирком, да и за заливку. Пора бы, да вишь, пока место не до свадьбы. Намедни государь приговорил смотреть всех девок, что сюда завезены. Мою Марфушу тоже прописали. Ее зачем? Дуняшу тоже, всех-то было девок 2000. А нынче вот пошло наперечет 12. Что с тобой, боярин? Нет, должно быть так, пройдет. Иван Сергеевич, полно, полно, не кручинься. Если нет ли то везьмо, Могу ли я нарушить слово? а сердце чует быть в беде. Я сам бы рад покончить дело. Ее люблю я больше жизни. Мы обождать должны маленько. Не без нее прожить недолго. Сосудки. Ломается на свете, но как же быть мне и что же делать? Ведь я слуга свою и достану. Осенье поможет Марте суженого выбрать. А я уж самый дружки назвался. Нет, нет, Иван Сергеевич. Быть чему Не грусти, и попуск не мешайся, и дружка есть у нас, приданое давно готово. Разве в дружки не позовешь? А сватая и честь не станет Захара не дрожь. Семкая Петровне велю метку из погреба достать. Тем временем Марфуша подойдет с Дуняшей да с Сабуровою Домной Ивановной. Скажи, боярин, если б, как я, ты был просватан и невесту свою любил, как я, ты что бы сделал? Что сделал бы? Пускай во всем Господня будет воля, не наложи же руки на себя. Ведь я и сам взлюбил твою невесту, и сватался, да получил отказ. Так
что делать, разве девок мало? Нет, это другая жалоба. Я сам еще подружки набиваюсь, и мне же любо ваше милование. Возьми, Господь, советом полюбовь. Боярин, Ваня, прихлебни, голубчик. Никак они. Калиткой кто-то хлопнул. Они есть. Ну что, какие вести? Ах, батюшка, дай дух перевести. А где же девки? Да пошли в светлицу. Снятёха мне, вот батюшка, Василий Степанович, мне радость-то какую послал Господь. Ты знаешь ли, кормилец, ведь государь с Дуняшей говорил. Нет, расскажи-ка. Вот, батюшка, впустили нас в хороны, поставили всех девок в ряд. И наших. И наши тоже, Дуня то стояла, так с краешка. Марфуша то подальше. Наши девки, нечего сказать, все на подбор, одна другой красивей. И как же все разряжены! Чего уж тут не было! И бархат, и атлас, что жемчугу на колдовской одной. Сгодя маленько, он и тут бояре. Царь, царь идет. Мы на земь повалились, а как уж стали, видим. Царь идет, а с ним царевич, кругом бояре. Как взглянет государь, что ясный сокол, в коронах словно посветлело. Вот мимо раз прошел, другой и третий, с колдовской шутить изволил, что жемчуг ей чай руки оттянул. Спросил Дуняшу, чья она такая, откуда-во? Который ей годок. Расспрашивала, сам всё улыбался. А на твою-то посмотрел.
кончен, и смотри. Не знаю уж, кормилец мой, не знаю. А что и впрямь, как знать, и вот у нас, а к твоему хозяину, быть может, пришли бояре с царским словом. Шути, шути. А если довелося, пришел бы сам с поклоном. Пойди пугнуть мне девок. Заболтались. Пойду и я, велю кое-что повынуть. Неужели, Дуняша, быть не может? Ужель Господь мне Марфу сохранил? Ужель могу назвать теперь без страха мою голубку, милою супругой? Снова нас ждет. Стану тебя я и хвалить, и нежить, стану лелеять голубку мою. Теплой заботою, лаской любовною будем друг другу мы жизнь услаждать. Как я боялся, как я тревожился, но, слава Богу, утихла печаль. Мимо промчалась туча ненастная, солнышко снова над нами взошло. Солнышко снова
поди же, подай войти сюда твоей невесте, я нынче же поздравлю вас. А, кстати, и мед здесь есть. На ней, бояре! Вишь, как темно. Ты отойди к окну. И то. Ну вот, и женихова чарка. Теперь невесте.
с невестой жениха. Сама я запою, а вы мне подтяните. Как летал сокол по поднебесью, как летал удалой по широкому. Летал сокол из-под небесья, увидал удалой лебедь белую. Опускался сокол, как лебеди, он садился реком да на бережке. Обнимал, честный крылышки, не сокол то был, добрый молодец, Иван молодец, рыцарь лебедь. Увидал он лебедь белую, увидал свет Марфу Васильевну. Приходил он к ней на широкий двор, он садился с ней на крылечушка. Говорил он весело, задарил теперь идут помяли с царским словом. А мне, а ты рехнулась. Не рехнулась, ступай встречать. Чёрт, утоли в сенях. Василий, наш великий государь, царь и великий князь Иван Васильевич, всея Руси, пожаловал тебя, велел сказать тебе, велением Божьим, молитвами родителей моих, изволи Бог мне ныне сочетаться законным браком и супруги, понять твою Васильеву дочь
я. Дочь царевна, я сам боярин, сыновья бояре, чего ж еще? Вас нету даже счастье такое не приснится никому. А тут иное, где бы веселиться, а ты горюй на дочь свою бедняжку глядя, и сердце надрывай, помочь не зная. Не зная, Ты не грусти, Бог милостив, царевна поправится. Ну, дело молодое, так что-нибудь. нет, видно, что не так. Ей не с чего, кажись бы, вдруг свернуться. А люди добрые нашлись, видно. Боярыня, царевна пробудилась. Сейчас, сейчас. Боярин с царским словом. Пойти скорее, доложить царевне. Большой поклон боярину Василию Степанычу. Поклон тебе, боярин. Великий государь меня холопа прислал с докладом к дочери твоей, о нашей государыне царевне. Что негодяй ее во всем сознался, и государев чужеземный лекарь берется излечить ее недуг. А кто же лиходей? Я говорю, что мне указано, ступай же, доложи. Она больна и плачет, и горюет. Примета есть, что то недуг любовный. Не смею вымолвить, одно лишь знаю, за то, чтоб раз еще взглянуть на Марфу, я полокоть отсечь себе дорогу. Государыня, царевна, напрасно беспокоиться изволишь. Идешь к боярину, ему беседы, увидеть очи ясные твои. Пустите, пустите же. Боярин, подойти, я слушаю. Великий государь
государь, царь и великий князь Иван Васильевич, меня прислать с поклоном соизволил, я здоровье наказал спросить. Да я здорова, я совсем здорова. Я слышала, сказали государю, что будто вы смертили меня. Все это ложь и выдумка. Позволь держать другую речь, и ваш Калыков покаялся в намерении бесовском тебя поганым зельем извести, а государь велел его казнить. И сам я недостойною рукою злодею прямо в сердце угодил. Что с ней? Опять припадок, как веки.
тебя еще потешит. Бояре, я грешник окаянный. Я Лыкова оклеветал напрасно. Я погубил невесту государя. Григорий, что ты, Бог с тобой? Опомнися, и сам себя ты губишь. Ты говоришь, что снам не надо верить. А сам-то непростой. Страдалица, я тебя сгубил, и сам поднес тебе отраву. Безумный, что ты сделал? Да, безумный, она подняла меня с ума свела. Благит Бог, что сам я глагнут. Я зелья приворотного просил, приворожить себе хотел царевну я, за тем, что я любил ее, люблю, как буйный ветер любит волю. Иван Сергеич, хочешь в сад пойдем? Какой денек, да не хочешь ли теперь меня догнать? Я побегу вот прямо по дорожке. Ну, раз, два, три. Не догнал, а ведь совсем задохла с непривычки. Посмотри, какой же колокольчик я сорвала.
с немцем разведаться. Сказала, Человек зачахнет, потом умрет. Я зелье подменила, а ты его моей разлучницы унес. Иван Сергеевич, с кем это Дуняша разговорилась? проклятая! Ну что ж, убей скорее. Ведь знаешь сам, ты затупил мне душу, ни слез мои, ни просьб не пожалел. Купи же в толстый, лишь меня, разбойник. Так на себе! Бедняжечка, Не троньте! Дайте, дайте мне проститься с нею. Страдалица невинная, прости. Прости меня за каждую слезинку, за каждый стон, за каждый вздох твой, мать.